Самое раннее упоминание Куртяева встречается в грамоте Никола Карельского монастыря за 1587-1588 годы. По легенде, в конце XVII века на Куртяевской поляне сенокосцы увидели на березовом пне светящийся образ Алексея, человека Божия. В 1705 году в этом месте возвели часовню, а в 1721 году на ее месте построили церковь. Паломники, направляющиеся на Соловки, часто заезжали сюда.